Вжемо тему Донбасу, і в найближче двадцять хвилин будемо говорити про те, яким на практиці може бути втілення нормандських домовленостей, і що зокрема стосується такого питання, як відведення озброєння. Говоритимемо з Дмитром Тимчуком, народний депутат, координатор групи інформаційний спротив. Доброго вечора. Дякую Добре за те, що погодилися прийти до нас в ефір. І от стосовно. Почнемо дійсно з відведення озброєнь, яке розпочалося. Маємо повідомлення офіційні від генерального штабу про те, що виконуються ці домовленості, принаймні з української сторони. І от своє перше питання я розділю одразу на два аспекти. От з приводу відведення техніки саме бойовиками: по-перше, чи ви особисто в це вірите, що будуть ці домовленості виконані? І другий аспект, чи ви бачите, чи є у вас дані, що це виконується? Ну, насіть відводу водоворуження. Во-первых, нужно понимать, что даже выведи из 15-километровой зоны боевики на всех участках все тяжелые вооружения, там не только тяжелые, сейчас уже речи меньше 100 миллиметров. Но никуда не, абсолютно, не девается. Абсолютно, да, нет никакой гарантии, что завтра, там, не то что завтра, через пару часов они не вернутся на позиции. Суть в том, что, допустим, там тот же танк 15 километров, ну, это вообще не расстояние. Дело пару часов буквально для того, чтобы все снова оказалось на Поэтому я и пытаюсь, вы в да, это очень интересный вопрос. Я опять-таки тоже с интересом слеживаю заявления штаба АТО и генерального штаба. Они констатируют о том, что отводятся вооружения боевиками. Тут возникает, во-первых, вопрос, какими средствами контролируются с нашей стороны. Насколько я знаю, с использованием беспилотников сейчас довольно-таки проблематично, поскольку генштабам запрещено их не использование. Но, возможно, я не все знаю. Возможно, действительно, работает и в этом. В этом плане разведка. Ну, в то же время у нас и войсковая разведка, а тем более военная разведка. то официально мая все это ОБСЕ Работает очень хорошо, да. Поэтому меня смущает как раз фразу, что это контролирует ОБСЕ. Когда в заявлении, в том числе и генштаба, звучит, что вот бесплодники ОБСЕ фиксируют то-то и то-то. Ну, подождите. Сами представители ОБСЕ постоянно заявляют о том, что они не имеют ни технической возможности, ни физической контролировать всю полностью всю по протяженность линии разграничения. У них нету для этого достаточное количества ни людей, ни беспилотников. Соответственно, если они делают какие-то заявления, то нужно делать поправку, что, ну, что они не могут расписываться за всю линию разграничения, начиная от Новоазовской и заканчивая севером Луганской области. Но, хорошо, будем рассчитывать на то, что действительно боевики отводят выражение. Мы, кстати, сегодня как раз не давали свою традиционную сводку, именно потому, что у нас достаточно много противоречивой, абсолютно противоречивой информации. И если мы будем нужно давать, то будучи абсолютно стопроцентно уверенными, что э, либо боевики отводят, либо не все там отводят частично и так далее. То есть э, еще буквально сутки назад мы наблюдали, как они на участках, опять-таки, Луганская область, где сегодня Генштаб сказал, что идет отвод полный, э, мы наблюдали, что они отводят там, по 3-5 танков, но в то же время 10 танков оставляют на позициях. То есть имитируют отвод на замаскированных позициях или отводят 10-15 танков на километр. Э, метр два на новые позиции маскируют. Ну, я бы не назвал это отводом. Но опять-таки, возвращаясь к изначальному постулату, что это абсолютно не гарантия того, что это вооружение не вернется завтра на свои места. Суть в другом. Есть повод для оптимизма, потому что на самом деле, во-первых, мы не наблюдали такого, скажем так, строгого соблюдения. Ну, есть отдельные инциденты, когда открывается огонь стрелкового оружия, беспорядочные, неприцельные и так далее. Но за полтора года, ну, скажем, за год, начиная с Минска-1, мы не наблюдали такую картину, чтобы действительно шло такое затишье на фронте. То вы подтверждаете, те дайджесты, которые да, да, а АТО про да. нулевый рейень, там провокаций и Они иногда заявляют о том, что вот за прошедшие сутки ни одного выстрела, но ну, мы там фиксируем некоторые обстрелы, скажем так. Но опять-таки, поскольку это стрелковое оружие, неприцельное, понимая, какая дисциплина в рядах боевиков, хотя там стоит, по нашим данным, жесткая установка карать без ощадно за, за открытие огня, ну понятно, в некоторых случаях могут быть там быть проколы, но я бы обращал внимание на другой факт. Мы, в общем-то, впервые за все время констатируем, ну, наблюдаем, что боевики действительно становятся глухую обороной. То есть они раньше постоянно там кричали о том, что Украина готовится наступать, а мы здесь, в общем, только обороняемся. Но на самом деле они никогда не обеспечивали себе, скажем так, линии обороны. Сейчас мы видим, они создают полноценные опорные пункты. На многих участках работает строительная и инженерная техника, причем ну, во второй линии. То на некоторых участках, там, где нет строительной техники, личный состав своими силами усиленно накапывается. То есть у меня нет сомнений в том, что они принимают меры на случай не неожиданного наступления украинской армии, ну хотя живя в Киеве и общаясь с военными, понимаю, что это в общем-то ну на грани фантастики, но тем не менее они допускают, что украинская армия под природителем там чего-то этих всех мирных переговоров будет наступать, но сам факт, что они становятся в оборону, радует, потому что армия либо готовится к обороне, либо готовится к наступлению. Чьи данные, например, с боку ведутся неосборения, так воспринимается больше в контексте там зрады, перемоги? Абсолютно. перемоги какая ситуация там, как як... бить? то же самое. Бити... Ну, мы наблюдаем сейчас как раз картину, когда половина боевиков кричат о том, что нас сливают, как у нас на протяжении там, последнего года даже, сколько раз мы слышали крики зрада, но у них сейчас абсолютно такая же картина. Половина уверена, что это хитрая комбинация, что Путин сейчас выигрывает время для того, чтобы запустить какой-то внутренний политический сценарий по развалу Украины. Очевидно, вспоминают те же наши местные выборы и так далее. Тема которые раскручивается сейчас о перевыборах, досрочных выборах в Раду и так далее. Ну, то есть там единого, единодушного какого-то мнения по поводу этого нету. И, в общем-то, тоже своеобразный раскол. Ну багато місяців не раз говорилося, що там одна з цілей Путіна, так говорячи там вже про Україну, про лінію розмежування, це отой відрізок біля Маріуполя. Це там сухопутний шлях до Криму. Це, це був такий стратегічний майданчик. Ну не вже Путін відмовився від цього. Ну во епірект якраз в районі Новозовська ми по. моєму Двое суток назад заявили о том, что идет скопление техники, потом наши данные подтвердили и ОБСЕ, и штаб АТО. Но я не считаю, что вообще изначально, когда разговор шел о каком-то сухопутном коридоре, если посмотреть там мои комментарии по этому поводу, я к этой идее относился очень скептически. С учетом пробить узкий коридор там шириной в 50 километров через Мариуполь и на Крым, ну, технически, может быть, это, у Путина были силы для этого. Но смысл иметь такой коридор. Uh -huh. ну, допустим, грубо говоря, вы бы поехали в Крым отдыхать туристам, Коридором, проезжая да, по да, коридору, которые насквозь обстрелил с украинской ну, ну, в, том, ну, это в контексте, что То эту ділянку да. зараз нам называют там, одну из наиболее небезпечных відведення озброєння саме звідти. Но, там, мы все прекрасно понимаем, Маріуполь. скажем так, тут речь не о сухопутном коридоре. То есть я считал, что, ну, мое мнение, что если бы Путин обеспечивал себе сухопутную связь с Крымом, то речь шла бы не о узком коридоре, а там по линии, ну, как минимум, Волноваха, а то юг, ну, фактически, по Донецк. То есть это уже шел бы захват новых территорий, фактически нового региона. Что касается Мариуполя, то он сам по себе имеет стратегическое значение, и Путин это прекрасно понимает. И в политическом плане, и в сугубо в экономическом плане для Украины. Поэтому э, тут исключать никаких вариантов нельзя. Однако, опять-таки, понятно, что если на всем фронте тишина, а, под, а Путин вдруг взялся брать Мариуполь, то каких дальше мирных соглашениях и Минские два Осі річ. Ну, на цьому і наголошують офіційно в генеральному штабі, що там перша провокація, і ми припиняємо да, цей процес. Це був би це було б срив смисла, тогда ви всі мотосирки нинішнім абсолютно би бы не було. Ну і хочеться тоді ще вашу оцінку почути тим заявам, що якщо українська сторона відводить озброєння, але тим не менше вони переконують, що там за 15 хвилин за пів години що на... зможуть на, так позиція. і стримати наступ, якщо він буде. Я не сумніваюся, що ці варіанти предусматриваються і та. абсолютно правильно. Ну, за 15 минут это сомнительно, но в течение там, нескольких часов это было бы вполне удовлетворительно. И я не сомневаюсь, что Генштаб, в общем-то, тоже наученный горьким опытом. Генштаб образца сентября-октября 2015 года и марта-апреля 2014 года, это, в общем-то, два совершенно разных органа управления, скажем так, как и наша армия. Сравнивать невозможно. Что предусматривает такие варианты? У меня другой вопрос, уже как представителя Верховной Рады и представителя Комитета парламентского по вопросам национальной безопасности и обороны. Мы сейчас готовимся к зиме. То есть понятно, что даже через неделю, два, две и через месяц мы войска не уведем из зоны АТО. То есть необходимо, если мы предусмотрим новые позиции вне, ну, вне, буферной зоны для техники, вооружения, то необходимо предусматривать и то, что личному составу, очевидно, на этом новых этих позициях придется зимовать. Вот вопрос их обеспечения. Как раз завтра будет совещание Минобороны по вопросам обеспечения армии. Но я думаю, что это один из вопросов, который нужно будет поднимать. Угу. Раз мы э, говорим уже про то, что мают остаться украинские бойцы на позициях, э, такую же думку сегодня высловил про Президент України маємо його пряму мову про те, що українські військові мають залишатися в стані бойової готовності на лінії фронту, до якого моменту дивимося у прямій мові? Я знаю, що із дня в день стояти на поступ психологічно, іноді іноді набагато важче, ніж вести бой. Я сам стояв в караулах. Але впевнений в тому, що тривала тиша може напружувати більше, ніж безкінечна канонада, а відносно безпечно тупцювати на місці іноді складніше, ніж лізти на рожок, йти в атаку. Але гарантією перемир'я і миру може бути лише надійність української оборони, висока дисципліна, високий моральний дух українського війська. Ми воюємо. Не лише за Донеччину і Луганщину. Ми боронимо всю країну. Завдання не лише повернути Донбас, який багато кому змобілізованих, видається ментально чужим. А він наш Донбас, там українці. І наше завдання, не лише повернути його, але зберегти і захистити всю Україну. І наше військо ще довго мусить стояти там, на сході. Щоб російська солдатня не квартирувала тут: в Києві, у Львові чи в Одесі. І це теж треба донести кожному українському воїну. Не так. Багато залишається часу в ефірі, і окрім відведення озброєння, були інші домовленості, зокрема щодо розмінування, що мають допомагати українській стороні там, представники Німеччини Франції. Чи можете ви оцінити масштаб? проблемы, там наскольких выбуху небеспечных зарядов, снарядов сейчас на территории Донбасса? Ну, есть, в общем-то, два вида разминирования. Это обеспечение, ну, обеспечение действий войск и гуманитарное разминирование. Мы сейчас э, решаем только первую проблему. То есть, когда работают военные саперы, когда они разминируют участки местности, которые необходимы для обеспечения войск, там, существования системы логистики, либо там для передислокации, перегруппирования и так далее. Ну и попутно непонятно решать эту проблему в интересах и гражданских. Но опять-таки частично. Все вооруженные конфликты заканчиваются, ну, последние столетия, по крайней мере, заканчиваются тем, что территории, где они проходили, потом приходится уже массово разминировать, то есть фактически каждый метр земли. Это уже гуманитарное разминирование. У нас, если помните, когда-то был контингент в Ливане, миротворческий, он занимался этим вопросом, хотя это для них было, так сказать, в порядке самодеятельности. Потому что на самом деле международные организации организовывают гуманитарное разминирование не средствами армии. Есть специальные компании, которые, в общем-то, заключают контракты с международными организациями Но, или с правительствами. Питание, в каком статусе тут, может быть, представники Немеччины, Франции? ну и для начала необходимо вообще решить вопрос конфликта не закончен нам еще рано договорить о гуманитарном разминировании нам нужно сначала поставить точку в, в, во всей этой истории кровавой на Донбассе а потом уже решать как осуществлять ну, эти проекты поскольку по привычке конечно у нас будет ну и общество воспринимает армию только как единственную силу которая способна решить эти проблемы но на самом деле это не предназначение армии проводить такие глобальные разминирование. Очевидно, что специалисты как раз европейские страны будут оценивать, насколько какие средства нужны, силы и средства для проведения такой операции, соответственно, какие затраты, ну и очень надеюсь, что международные какие-то фонды и организации будут помогать по своей линии. Ну і не можу не запитати, вже зовсім мало часу залишається з приводу вчорашнього закону, який ухвалювався про можливість служби іноземців так за контрактом в армії, і лунали такі думки і критика стосовно того, що він дискримінаційний стосовно тих іноземців, які там від початку АТО служать в добровольчих батальйонах. Про те, що вони насправді ніяких там ні пільг, ні легітимізації не отримують. Ну давайте почнемо з того, що у нас допустим любой доброволец і ж граждан України, який з э, самого начала приймав участие в бойових действиях, да защищає Україну с оружием в руках, но до скажем так легалізації этих добровольческих батальйонов, когда не шли э, вооруженної сили України, Національної гвардії или МВД, он, он, допустим, по каким-то причинам скажем так то, тоже проблема сейчас решить социальные какие-то проблемы, льготы и так далее, предоставить ему участника боевых действий. Дело в том, что элементарно необходимо доказать участие учета личного состава, он ну, ведется на каком-то внутреннем уровне в добровольских подразделениях, но у них нет, так сказать, официального статуса. То есть мы видим, ну, допустим, скажем, некий добровольский батальон, который, мы знаем, находится на фронте, но ну, люди с нашивками этого батальона в количестве целой дивизии бегают по тому же Киеву. Okay. Cool. Понимаете, ну как объяснить, являются ли они действительно представители этого батальона, или просто купили где-то шевроны. Опять-таки, где гарантия, что завтра он не пойдет требовать участника боевых действий, не являясь представителем этого подразделения. Уже можно было ну, для, этого, для, этого а не... для этого Конституция Украины четко определяет, что в Украине в общем -то, запрещено вооруженное формирование, не предусмотрено законодательством. С точки зрения закона, потому что все прописано. Когда человек заключает контракт, какие он годы имеет, его статус как военнослужащего и так далее. Все, что касается остальных, вы закон этого не предусматривает. Но опять-таки мы понимаем, что все это дело, что создавались эти добровольские подразделения, что из граждан Украины, что из иностранцев, нет хорошей жизни. То есть это как раз люди, которые первые приняли на себя удар, первые, которые, в общем-то, взяли в руки оружие и дали отпор агрессору. Вопрос социальной справедливости, который сейчас встает, я абсолютно согласен, это, этот вопрос решать надо. Мы пока решаем в том формате, в котором, я, ну, в котором мы видим. То есть я вижу, что э, легализовать, скажем так, иностранцев в АТО можно на данный момент тех, которые э, проходят, ну, скажем так, находятся в зоне АТО и выполняют боевые задачи. С, с ними как раз понятно. Под, под них мы как раз приняли сейчас один закон, второй закон был принят в первом чтении о об, упрощении процедуры предоставления гражданства Украины э, таким иностранным гражданам. А вот по поводу тех, кто когда-то воевал, ну, я, честно говоря, затрудняюсь сказать, это уже скорее... Э, Должно работать в Минсус политики на стыке с Министерством обороны, для того, чтобы действительно какой-то алгоритм хотя бы разработать, подтверждение, что человек, да, воевал, что он действительно выполнял какие-то задачи в зоне НТО, и тогда уже решать вопрос социального обеспечения. Зрозуміла ваша позиція, дуже вам дякую.